такой вот экземпляр Pajero Sport сегодня приехал на эвакуаторе. Какие-то посторонние шумы под капотом. Жуткий скрежет. Есть понимание, что это? Есть понимание, что это? Машину в любом случае придется поднять, потому что сверху мы так и не увидели. Звук явно с нижней части. Сейчас будем определять, что же это было. Где-то под защитой. Все-таки придется заводить машину. И на подъемнике определять, где же источники причины скрипа. Есть понимание? Видишь, венец. Это не маховик даже, а венец. Просто пластина такая вот. На нем котские вот такие мелкие. Ну, которых, естественно, не должно быть. Какой-то болт на самом блоке. И даже вот видно, по-моему, нижняя Похоже, часть что у него задрана. Ну, ага, я вот даже вижу, какой болт, по-моему. Даже хорошо его вижу. Представляешь? К нему есть доски? Сейчас попробую ее достать оттуда. А, он прям срезался, да? Этот болт это держит гидротрансформатор и маховик. Сейчас мы, если прокрутим мотор, то мы увидим, одного болта не будет там. Он раскрутился просто. А его можно просто выкинуть или нужно найти и закрутить? Мы найдем и закрутим. А он срезан, то есть его нужно удалять как-то? Больной звук, ее надо удалять точно. Сейчас мы таки проверим, они затянуты или нет. Такое бывает. Он мог самопроизвольно раскрутиться, да? Ну, честно, там не делать. Это вот отсюда он выкрутился, да? Да, болт выкрутился почему-то. Хотя коробка не похожа, что снималась или что-то с ней А делалось. остальные болты точно такие же, да? Да. Один проверил, тот затянут. То есть он получается как в лотерейном барабане, он там болтыхался, Да, то куда-то закатится, не шумит, то... Но ему повезло, здесь ничего не ломануло, ничего не потекло. Это очень повезло. А могло быть запросто. Могла, да, могла сильно зацепиться и сломать корпус. Можно показать? Да, вот я другой болт нашел целый. А он прям такой же, да? То есть получилось тоже какой-то побитый или как? Ну это побитый, я нашел чуть-чуть и все, а так... Ну, в данном ни случае на ни что не влияет, да, главное его просто хорошо чуть закрутить. побитый, да, закрутить и всё. А ты такое еще встречал? Нет, то, что эти болты раскручивались первый раз. Но я сразу по звуку понял, что что-то там глубоко. То есть ни ремень, ничего. В маховике, да? Да. Ну, это по частоте вращения можно предположить.
И по тому, как это гремит, резонирует. Непонятно. То есть это болт крепления гидротрансформатора. А КПП, да. Их там сколько всего? Мотора с трансмиссией, можно сказать. Сколько там всего этих болтов? Может быть 4, может 6, может даже 8. Я так наугад не скажу. Так еще раз, страшно бы случилось, если бы что? Ну если бы он так там где-нибудь зацепился бессильно. Заклинил. Ну да, ну скорее всего что-то ломанул бы просто все. Потому что обороты большие. Корпус. Да, корпус чего-то ломануло бы. Здесь целое. По-моему, они не То есть мы на затянуты. всякий случай еще остальные, да, протянем? Ну да, вот один затянулся еще. Чтобы избежать неприятностей. Вот так вот он выглядит. Как будто его кто-то обточил или оббил. На самом деле это он болтыхался сам по себе. Ну вот выяснилось, что машина 2014 года и пробег всего лишь 40 тысяч километров. То есть никто ничего там не делал, никто туда не залезал, только обычное обслуживание с заменой масла и фильтров. Как объяснить? Непонятно. Поэтому протягиваем на всякий случай все остальные. Тут был, который с красной отметкой. Это, короче, контроль качества. Затянули ее или нет, вот она. Вот этот один болт, который с красной отметкой, вот он затянут. А все остальные без отметки, и они не затянуты. Короче, это заводской косяк, как я понял. То есть могли открутиться и все остальные? Да. Ну, вернее, любой, кроме красного. Да. Сколько их всего ты насчитал? 6 там. Да, это тот, что мы закрутили, вот. Угу. Все. Их тут 6 штук. Все это за... Звука нет. Все нормально. Ну, что и требовалось доказать. Он даже поровнее работал. Там же за болта дисбаланс идет. Вполне возможно. Ну вот, к вопросу о пробеге 37019.